Грипп – гость незваный, но привычный. Мы сталкиваемся с этим далеко не безобидным заболеванием почти каждый год. В конце января в республике стало увеличиваться число заболевших сезонным гриппом и ОРВИ, в связи с чем в столице ввели ограничительные меры по посещению детсадов и школ для учеников начальных классов. По словам начальника управления образования Людмилы Адлейба, ограничительные меры – это не карантин, который предполагает более длительную приостановку работы образовательных и дошкольных учреждений. Когда уже процент неявки детей в сады и в школы превысило 60%, тогда Беляева Алла Ивановна, главный санитарный врач города, она предложила сделать временные ограничения в детских садах и в начальной школе, то есть с 1 по 4 класс по всему городу. Мы поставили в известность главу администрации Кварчиакана, управляющего горздравом в оба, и, конечно, посоветовались с Министерством образования, решили с 4 по 10 февраля ограничить доступ детей, больных в школу. Чтобы выяснить, какова посещаемость учебных заведений, наша съемочная группа направилась в столичные школы. Например, в 4-й Сухумской средней школе имени Дмитрия Гулия отсутствует 80% учащихся. В школе у нас обучаются 1152 учащиеся. Из них, как вы знаете, уже, наверное, слышали, что вчера был приказ, и начальная школа сегодня в школу не пришли, а вот в старших классах сегодня всего, мы их посчитали, кто пришел, 122, а отсутствует 414 учащихся. Все это время мы замечаем, что с каждым днем все больше и больше заболевают дети этим гриппом. И плюс еще, что я хочу сказать, что не только учащиеся, но и учителя тоже болеют. Например, сегодня отсутствует 9 учителей. По словам директора 10-й средней школы Аиды Кварчиеля, из 615 учащихся с 5 по 11 классы отсутствуют 402 человека. Нужно отметить, что в числе заболевших ОРВИ и преподаватели. Ситуацию с заболеваемостью сезонным гриппом и ОРВИ 4 февраля обсудили в Минздраве. Кроме того, в рамках состоявшегося с участием руководителя Минпросвещения, МЧС и миграционной службы были подведены предварительные итоги работы межведомственного оперативного совещания. Как сообщила главный санитарный врач республики Людмила Скорик, с 4 февраля введен карантин на погранпостах Псоу и Ингур и запрещен въезд мигрантам и лицам, приравненным к ним. По итогам данного совещания, которое прошло сейчас в Министерстве здравоохранения и социального обеспечения Республики Абхазия, сделаны были такие выводы, что ограничительные мероприятия по школьным, дошкольным учреждениям будут вестись не по всей республике, а выборочно по тем объектам, которые действительно имеют подтвержденную заболеваемость среди детей. То есть, если детки, вернее родители с детьми обращаются в лечебное учреждение дают нам экстренные извещения, подтверждают, что данные дети из данного образовательного учреждения заболели, только в таких случаях будет накладываться карантин или ограничительные мероприятия. На совещании в Министерстве здравоохранения присутствовали соответствующие службы пограничные и миграционные, только для того, чтобы ввести карантин на границах Псоу и Ингур по въезду мигрантов и лиц, приравненных к ним, ввиду того, чтобы защитить население Республики Абхазия и, естественно, всю нашу территорию от завоза коронавирусной инфекции. Конечно же, ситуация с заболеваемостью сезонными вирусными инфекциями в республике непростая. Однако, как заявляют специалисты, до порога эпидемиологической ситуации далеко. Поэтому медики призывают население не паниковать, не заниматься самолечением и вовремя обращаться к специалистам. Сария Гварацхеля, Алексей Баструков, Абхазское телевидение.